них такие? Не знаю, но я подумал, классная идея. Здесь буду поставим люк. Эй! Почему я не собрал инструменты? Родитель, ты продаешь инструменты? Нет, нет. Ну ладно. Где мой дом? По карте сказал мой дом. Где-то вот там. Да, вот там. Идем к дому, милый дом. Да. Теперь забираем все. Нет, железная. Отличная шутка, железная. Кирка, железный топор. Это шутка. А почему я не убираюсь? Это немедленный Майнкрафт. Представьте, ребята, а что я думаю? Как бы, где... я, знаете, думал, что Майнкрафт удалится, и мой Майнкрафт удалился. Здесь еще, значит, да. Представьте, мой Майнкрафт удалился, и я запустил его. А теперь мой Майнкрафт стал удобный. Не тот Майнкрафт, который... это здание. Где его дверь? Или я слепой? Вот дверь была здесь. А теперь иди-ка сюда, печь. Сломаем тебя. Поставим здесь инвентарь. Верстак. Еще что? Нет, все. И оно себе. И оно. Я не хочу. Ну ладно, ребята. Там будет гостиница. Нужно немножко вот так сидеть. Вот. Да, сидеть. Потом я не сижу. Ну ладно, ребята, пойдем. Почему я так управлять? Слышали звуки такие? Не хочу пойти. Страшно. Нет, здесь житель ходит. Житель. Ты торговаться будешь? Да. Давай со мной торговаться буду. Будешь. Не, у меня есть. У меня нет. А ты что? Ну ладно. Видите, ребята, что у меня закончилась кровать. Нужно его скрафтить. Пока пауза. И дверь нужна для... не, лучше без двери. Да. Солнце. Ай. Я слепой буду, если глядеть на солнце. Ну, скрафтим кровать и сразу поставим его и ремонтировать будем. Все, скрафтил, да. Скрафтил кровать, да. Я заметил, что дом мэра, знаете, какой-то вот без фонаря. Ну ладно. Спасибо, Стафа. А то мы не знали, как читать книгу. А то в этой ночь хочется почитать книгу и сможем. А теперь можно читать книгу. Не за что. А теперь посторонитесь, и я пойду ремонтировать. Это была 2-я серия. Всем пока, ребята. Сейчас будет новая.